Здорово, друзья, это Ник 86, и в этом видеоролике я вам покажу самые-самые скрипучие места на Ладе Весте. Сначала я вам покажу саму причину, где может быть, а вернее, где точно самый лютый звук, самый лютый скрип. А потом вы уже посмотрите самый верный способ, как эту причину устранить. Ребята, нашел я тот самый петушиный звук на Весте. Вскрывать и антискрипить везде. Можно, сука, на балалайке играть, блядь. Где здесь что? Ах, хуй его знает. Нашел, что мне делать мозги. Эти дебилы здесь сделали металл, никак его не зашумели, просто, блин, сюда поставили пластик. И теперь бьет металл о пластик. И еще некоторые петухи, блин, взяли блок управления сигнализацией, его просто, ну, тут на двусторонний скотч повесили, блин, приклеили. Он потом отъебал. И вот так мне все делал. Ну что, ребята, здесь заантискрипил. Здесь тоже заантискрипил. Здесь блок вот так я привернул. Тут проводку тоже все вот так затянул. Все собрал. Звуки ушли. Все нормально. Ну, некоторые там все равно где-то остаются, но они уже при дороге не издают никакой звук. Ребята, дайте совет. Смотрите, хочу поставить карбон. Мне кажется, будет нормально. Смотрите. Карбоновая вставочка на дефлектора, потом карбоновая вставочка на вот этот блок, и так, получается, еще сюда будет так нормально смотреться, и потом еще очки. Но очки мне еще не пришли. Мне кажется, карбонной вставки хватит здесь, здесь и здесь. Тут, наверное, не надо. А эти окрасить тоже не хочу. И боковины я ставить тоже не хочу. Вот дайте совет. Везде карбончиком только у морды сделать. Или просто заменить нормальный черный глянец. Все-таки поставить это, ну, мне не понравилось. Ближе к матовому все равно. Плохо покрасилось. На камеру еще нормально смотрится, а вживую, ну и нафиг. Ну что, друзья, все-таки я решился заменить эту центральную панель. Это заводская, это мы с вами покрасили. В общем, спустя какой-то пробег, ну, она стала выглядеть не очень. Так что лучше не красить. Лучше все-таки купить заводскую. Так, тут все просто. Оттягиваем. И здесь оттягиваем. Все. Так, здесь есть фиксатор. Снимаем. Потом нужно саму аварийку снять. Ну что, берем кнопочку. Обратно все вставляем. Все. Так. Вставляем все сюда, фиксаторы. Вот. Опа. Тут вот отгибаем, заходим. Сейчас тут должно вставиться. Все на месте. Ну и смотрите, какой видок. Что вот мы красили с такими косяками. Это покрасил Ник 86. Блин, да ну нафиг. Тогда казалось все нормально, но спустя 3 недели вроде или месяц как-то все превратилось в шнягу просто. А вот завод. Четко просто. Но, кстати, нижняя часть, она идеальная. Здесь я ее менять не буду. Ну что, ребята, нам нужно теперь взять литье и сюда нацепить зимнюю резину. Тут я уже все приготовил. Резина, ну-ка, вот она, красавица. Так, это мы все выкидываем, а это мы все перекидываем. Ну что, ребята, все уместил. Блин, этот скотч уже задолбал. Все четенько. Все залетает. Так, все же я литье взял. Здесь 2 и там 2. Блин.
зазевает. Ну ладно, сейчас подвину. Вот. Ну и здесь все уместилось. Вон литье, вон литье. Все четенько. Поехали перебортовывать колеса даром. Там дешевле и аккуратней. Все, ребята, приехали. А вот колеса даром. Сейчас все будем делать. Кстати, вот этот, блин, бардачок, ну, бесит меня. Где-то опять появился скрип. Наверное, вот здесь вот где-то. Где вот, я не пойму. Когда его закрываешь... Вот тут надо еще моделинчиком проклеить. Он и так уже весь проклеенный. Вот, ребята, сняли старые диски. Вообще, блин, хана ему уже ржаветь стали. И сейчас наденем новое восстановленное литье. Ну, в общем, ребята, все мне тут забортовали. Блин, одно колесо слегка кривоватое. Но это, наверное, еще из-за резины. Его сказали поставить назад. Вот, а так в целом литье нормальное, живое. Ну что, ребята, тут я еще закупился в Ашане. И смотрите, какую фигню там замутил. Моделинчик сюда наклеил, чтобы вот сюда не билось. Посмотрим, будет мне мозги делать или нет. Слышите, вот он звук. Вот он, падла. Открыли бардачок, и все звуки ушли. Опять все разобрал. Делать мне нефига. В любой непонятной ситуации надо разбирать эту панель. И здесь какой-то звук опять, сука, появился. Но вроде я понял. Я тогда не доделал до конца вот эти дефлекторы. Ребята, блин, в них лучше что-нибудь засуньте. Типа, ну, какую-нибудь шумку толстую. Либо какой-нибудь поролон. Потому что вот здесь вот могут они где-то задевать. Здесь еще не задевает. А вот тут вот еще что-то может. Я тут уже начал все прокладывать. Ну и сейчас просто забетонирую вот это вот дело. И здесь вот сейчас вот наклею прям сильно везде моделинчиком, чтобы вообще соприкосновения с пластиком нигде не было. Ну все забетонировал. Смотрите, тут. Сейчас сюда вот что-нибудь подкину. Здесь даже вот эти моменты упора тоже забетонировал. Тут, ну, все просто залепил. И здесь вот эти вот упоры залепил. Сейчас будем ставить. Ну, все, направляем. Скажете, задолбал я своими скрипами. Ну, блин, ну, надо же все довести до ума. До идеала нет, не получится, но до ума можно. Ну, и все, и крепим. Заодно и посмотрели, как что тут снимается. Вот, смотрите, видите упоры? Так же, чтобы они были на антискрипе. Закрыл, все четко. Дальше что-нибудь еще придумаем. Тазобудни только начинаются, ребята. Только начинаются. Че, ребята, гоняю вечером. Сейчас приору одну дернул прямо с 0 до 80, наверное, мы ехали. Это я еще сплавил первую передачу, в осечку ушел. И зараз она в осечку и маленько тупанула. Блин, вестовский движок, он намного лучше, чем приоровский. Хотя это тоже приоровский, но у Веста он доработанный. Так что весточка топ. Кстати, ребята, вот этот скрип, он сразу пропадает. Ну, сейчас его уже нету. Когда вы нажимаете слегка даже пальцем сюда. Звук от бардачка. Салон разогревается, и скрип реально уходит. Вот. Так что там просто пару уплотнителей, и все у вас будет путем. Дверные уплотнители надо будет наклеить вот сюда, чтобы крышка просто прижимала эту сторону. Ну и тут где-нибудь есть у меня там уплотнители, я сюда их приклею, и все будет тип-топ. Хотя уже все тип-топ. Еще раз говорю, я просто придираюсь к машине, вот и все. Просто, когда у меня была Джессика, она и сейчас есть, она уже у отца, там везде был звук, везде, просто везде. И как-то забивалось на салон, просто был по барабану, где что скрипит. А здесь, получается, на 90% скрипов нету. Движок не слышно, ходовую, можно сказать, не слышно. Что творится на улице, вообще не слышно.
И любой звук маленький, который он появляется в салоне, незначительный, который в Джессике, ну, в 11-й, просто я бы вообще просто не слышал. Вот. И он здесь напоминает сразу о себе. И хочется от него избавиться, потому что ты уже привыкаешь к комфорту. Да, и у новых Вест этого нету. Просто здесь когда-то решили где-то что-то разобрать, поставить динамики, сделать шумоизоляцию, которая нахер здесь просто не нужна. Здесь по заводу уже нету шума никакого. И получается так, собрал, тут неправильно, там неправильно. И вот я целый год боролся, думал, где эти звуки оказались, самые скрипучие звуки здесь и здесь. Здесь по минимуму, здесь тоже по минимуму. Ну смотрите, как она красиво смотрится. Ну это просто кайф. Просто кайф. Вот зажигание включаю. Все загорелось. Все ауф. Просто ауф. Сейчас еще магнитолочка загорится. Ну просто космодром, ребята. Вот. Ладно, завтра наклеим здесь уплотнители, я покажу. Уплотнители у меня есть хорошие, китайские. Еще задоначены китайцам. Вот, мы там все тут проклеим. И здесь еще панель попробуем поставить на пистон. И все будет четко. Вот такие-то забудни. Ну все, ребята, взял такой вот уплотнитель китайский. И наклеил я не сюда, а наклеил вот сюда. Здесь его не видно будет. И все четенько прижимает. Прям нормально прижимает. Его видно тоже. Вот даже слегка здесь он выпирает и не дает вот этой крышки здесь стучаться. И также, смотрите, здесь пропала щель. Раньше здесь была щель, а теперь ее нету. Все. Ну что, ребята, вы все увидели. Было несколько причин. Первая причина — раздолбайство завода. Вторая причина — раздолбайство мастеров, которые что-то здесь устанавливали. Самое главное здесь было, что какие блоки сюда прилепили на двусторонний скотч внутри панели, все отлетели. И все они на любой кочке просто из себя изображали маятник и очень-очень сильно били по кузову. И это очень сильно раздражало. И искал я эту причину ровно год. И из-за этого у меня были такие сильные эмоции, когда я увидел такую жесть. Дорогие мастера, если вы устанавливаете какие-то блоки, вы либо добавляете клей, либо устанавливаете эти блоки в доступном месте, чтобы хотя бы раз в год можно было их спокойно достать и еще раз прилепить. И все. Ну и завод, твою мать. Ну, сделайте где-нибудь уплотнители, ну, наклейте где-нибудь антискрипт. Это всего лишь нужно где-то в 3 местах, и все. И у вас будет просто идеальный тихий салон, как сейчас. Сейчас никаких звуков просто нету вообще. Ну, вот все. Тишина. Ни скрипов, ничего не стучит, ничего не скрежет. Все четко и супер. Я не знаю, что будет дальше, но на данный момент просто звук новой машины. Она и так новая, просто не нужно было ее неопытным людям разбирать. Вот на данный момент, еще раз повторюсь, как у моего друга Лада Веста с завода, не испускает никакого практически звука, кроме бардачка. Там завод реально что-то шалит. Вот, у него, кстати, этот звук остался, у Стаса. Вот, звук бардачка. У меня этого звука нету из-за того, что я наклеил уплотнители и везде наклеил, где можно, антискрип. И, кстати, уплотнители там очень хорошо смотрятся, и по заводу лучше их делать, потому что боковые зазоры просто лютые, а с уплотнителем их просто не наблюдается, их не видно. Вот и все, ребята. Ну да ладно. Следующий видеоролик будем чинить подогрев сиденья или будем делать тюнинг у Джессики. Надо там поставить дефлектора, накидки. Хочу выкидной ключ отцу нормальный, чтобы было интересно, чтобы было приятно. Вот, ну дальше там посмотрим, что и как. Все, всем удачи и пока.